Чем лечить кашель у детей и взрослых? Народные средства. Кашель – рефлекторный процесс, когда организм пытается избавиться от инфекций и бактерий, пыли и народного тела, мокроты. Часто кашель возникает при простуде и аллергии, и о способах лечения, как при любых заболеваниях, важно проконсультироваться с врачом. Если кашель возникает в ситуации, когда невозможна моментальная консультация, можно воспользоваться безопасными народными средствами. Главное, следите за самочувствием и реакцией организма, и не откладывайте посещение доктора. Что делать при кашле? Увлажнять воздух, пить больше теплой жидкости, делать ингаляции, полоскать горло отваром ромашки, эффективные средства от кашля. Корень солодки. Можно приобрести готовый сироп корня солодки в аптеке, либо приготовить домашний вариант. Залейте столовую ложку измельченной солодки стаканом кипятка и настаивайте 2 часа. Применяйте по столовой ложке 2-3 раза в день, перед едой. Имбирь. Натрите корень имбиря на мелкой терке, чтобы получилось 200 грамм. Добавьте сахар, залейте смесь стаканом воды, поставьте на маленький огонь. Постоянно помешивайте. Выключите огонь, когда смесь станет тягучей. Пейте по половине чайной ложки перед приемом пищи, 2-3 раза в сутки. Анис. 2 столовых ложки семян смешайте с чайной ложкой меда, добавьте щепотку соли и стакан кипятка. Доведите до кипения, остудите. Процедите, употребляйте 5-6 раз в день по столовой ложке. Можете добавлять в чай или другие отвары. Оливковое масло. 3 столовых ложки смешайте с цветками липы и медом. Настаивайте на водяной бане, остудите. Пейте по чайной ложке перед едой, 2-3 раза в сутки. Средства от кашля для взрослых. Растирание аромамаслами. Возьмите любое аромамасло, розмариновые, касторовые, облепиховые, тминовые, сосновые, кедровые или эвкалипта. Небольшим количеством разотрите спину и грудную клетку, наденьте теплую одежду или укутайтесь одеялом. Медовый напиток. Возьмите 300 мл меда, сок лимона и алоэ. Смешайте, хорошо размешайте. Нужно пить по столовой ложке 3 раза в сутки перед приемом пищи. Средства от кашля для детей. Травы и отвары. Лучше приобрести готовые отвары в аптеке, где соблюдены четкие пропорции ингредиентов для детей. Можно купить отвары мать и мачехи, душицы, ромашки, корня солодки, семян аниса. Способы заваривания указаны на упаковке. Чай из чабреца. Столовую ложку травы залейте стаканом горячей воды, кипятите 5 минут. Оставьте на полчаса, процедите, принимать трижды в день. Йодовая сеточка. Согревающая сетка из йода применяется при отсутствии температуры. Нужно нарисовать тонкие продольные и поперечные линии на груди и спине, избегая области сердца и позвоночника. Средства от кашля для беременных. Компресс из меда. Мед отличается иммуномодулирующим действием, улучшает кровообращение, что сказывается на оттоке мокроты. Возьмите жидкий мед или разогрейте его до такого состояния, намажьте кожу и утеплитесь, прилегте на полчаса. Постилки и леденцы. Такие средства от кашля часто используют при беременности, но важно проконсультироваться с лечащим врачом. Самыми безопасными считаются доктор Мум, лизобакт, фарингосепт. Фитотравы. Многие травы – основа для лекарственных средств и сиропов, потому что эффективно влияют на дыхательную систему. Можно заваривать термопсис, мать и мачеху, липу, калину, эвкалипт, ромашку. Последнее имеет в составе вещества, которые вступают в реакцию с полисахаридами мокроты и дезактивируют их. Молоко с медом. Добавьте ложку меда в стакан с теплым молоком. Также смягчить раздраженное горло может ложка сливочного масла. Чай с базиликом. Возьмите листья зеленого базилика, залейте стаканом кипятка. Принимайте 2-3 раза в день. Куркума. В стакан молока добавьте чайную ложку куркумы, доведите до кипения. Выпейте перед сном, тепло оденьтесь или укутайтесь одеялом. Подписывайся.